Так, это была машина на французских номерах. Здесь французы, все в татуировках. Ой, все в татуировках. Девочка с собакой пришла в ту сторону, а я иду в другую сторону. Так, она тут ветер, и це мне не подобно. А там шла вот за кущами, потому что мне жарко стало вот так. У нас, за что ты, крестьянин наш фермер а. не дает нам гулять? А! Видно, вид кто сломался, да? Кто все Ну, конечно, зачем же он у вот нам позакрывал? видите кто здесь взял? Я все выиграла в эту его. Это. Споруду. Ну классно. Я могу пройти. Кто-то вырвал, видите? Но зачем я сама думала? Я шла сюда, думаю, хочу пройтись тут. Но там же треба будет листы под вот этим. Как як... форсировать границу. А бачите, ты кто-то не выдержал, и а вырвал. Ну правильно, а зачем ты? Там порт стоит, что можно тут гулять. А он ставил постоянно какие-то заборчики. Цей. Я не знаю, кто. Ну тут кони. У него кони пасуют обычно. Это дядя. Те кто там? Не знаю. Ну, короче, добрые люди. Спасибо этим людям. Дай Бог нам здоровья. Что я пришла, не надо было тут пролазить. Я уже думала, что сюда рюкзак поставлю. Буду через это форсировать, она плачет. Вот, И все, я на этой стороне. А девочка пришла с собакой туда. Она была тут не пройдет. Все. Сейчас на это местечко ты можно посидеть. А у меня бачу. Видите? У меня бачу сразу. Какой классный пилянок. О! Видите? Видите, бревнышко. А можно присесть. раз для мэна. На бревнышке можно присесть. Тут тихо. Ну, бревнец сухой. Бревно сухое. Все. Я сижу в первом ряду. Я сижу в первом ряду. Класс. Я, конечно, хотел туда дальше пройти. Наверное, давайте пройдем вот далее. Что только вошла и сразу... Перекусик небольшой. У нас премьера. Папа. У нас премьера бокала. Мы должны его испытать. Испытать бокал. Вот, он, вот так. Потом у нас есть. бокал есть эта штучка есть мне хочется распить и прекрасное место все сошлось когда стрелки на башне пробьют 12 король обнажит голову и ты окажешься в шляпе Тогда у нас будет шардоне просек. Когда король обнажит голову, часы пробьют двенадцать. <свят> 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 Будем, люты добрые. великолепно. Боже, солнце тут, вода тут, все зелено. Это прелесть. И птички только. Так. Ну, Кончик, конечно, пластиковый. Не за стеклянного, конечно, будет. Но если только прошла, стеклянный, там могло с ним, что случится. Так, ну что, наливаем еще? И тихонечко. Сейчас мы. Так, а меня крышка. Тут же все. Все у нас. Чтобы на тряпочки прицепилась. Так, вот я крышку пожалуйста. Вот. Так, ну что? Давайте. Снимаем стресс. Снимаем стресс. Упс. классная нашла. Я уже ходила колись. Я знаю, что просто вот эти вот заводи такие, туда дальше пляжики. Я мечтала пройти, там какой-то кострик, шашлычок. И вот тут же все же, что-то не было ни одной баржи. И тут всегда все что-то интересное. Какие-то яхты, какие-то эти на водные лыжи. Ну, сейчас не водные лыжи, а на каких-то Ну і на лыжах теж є. А то на таких каких-то тут, Ну тут всегда летом, что то происходит. Вообще, у нас сьогодні <кій> вчора був дощ, здається, і сьогодні теж був дощ, і оце то сонце, то дощ, і на цьому на і погода був уставіньтер. Я думала, іду, бо я давно... давно не выходила три дня стакан надо испытать бокал бокал испытываем пластиковый одноразовый ну это типа у нас одноразовый стаканчик такой он единственно шум что? Что он в форме бокала однораз ну как одноразовый ну да типа стаканчик пластиковый На... написано ну, типа для пати в саду, что-то пати на природе, то есть там едете в кемпинг, ну, вот так вот, как я. Петушок где-то поет, вкусняшка. Прелесть. Так что, бокальчики испытала. Великолепно. Все видно. Мне я купила тоже Я давно шукала, я носилася у нас стеклянно. Ну, я, що вдруг я там або, або десь тут розоб'ю пляж, люди. Ну, взагалі, якось так було. Зі стекляними. Мені хотілося пластикових. Ми були в Ікеї і там були непрозорі. Взяла два, не прозорих теж пластикові, гарні такі, теж такі вони були і, і не дешеві. А це по 1 євро. Я взяла в Акшені. Якраз те, що я хотіла. Там були такі форми для. Это, для чого ж це вона? Джинтонік. Це написано було для джентоніка. Там був отакий для Мартіні і для Родивай буде для вина Так що тема теж. У мене є червоне вино. І коли мене в дочері до червоно, так теж малесеньку бутилочку купила червоного вина. Коли дійде до червоного вина, я возьму оці не прозорі з цієї спіки. Що нема слів, ну вірно. Так ли баржа, Щас хочу подивитися, наскільки вона. Воно за это зальет все за мое классное место сколько тут сидела никаких барс не было ага можно перечепиться за этих вот ветки ветки ага, я хочу на вот этот островок на островок островок и Деборжа. Сейчас мы глянем, как она затопит на берег. Насколько далеко идут эти волны. Сейчас я гляну. Я думала, слава богу, что этих барш нет, оно как накрыла накрыло бы нет. Оно в надежном надежное расстояние. Так, пошли баржи тут. Во все стороны. Баржи, это шкара, это же не баржи. Вообще я не в курсах. Что такое баржи, что такое? груза, грузовое судно. Так, ну ладно, все, значит, пришли далее. Там вот таких пляжиков, таких. это я сразу, можно сказать, только при... зашла вот сюда, вот сюда, вот сюда обычно никто не идет, вот тут же ж, э, типа как закрыто. И вот сразу нашла все приятно Тут можно расстелить, кто что любит расстилать зонтик. А собаками пошли туда, на ту сторону. Хотя думаться, люди, кто собаками сломали вот это. Все сломали. Так, ну все. Я пошла далее. Позаду мене щось жарко стало. Стало жарко. Там то вітер м -м, починає дмухати, то жара. Зайдеш такий затишок, де оце кругом дерева, то жарко, а там вітер все продуває. Ось бачите, де я. цих людей, скільки цих... дерев все рожеве, я й по рожевому. Рожева доріжка? цікава рожева доріжка, як рожевий сміх, так, що не відняти? У Нідерландів так це оця краса, краса природи повага до звірів, птахів, до цього, до всього живого. Це в них є і це великий плюс.